Кто гусю хочет открыть глаз, а? И кто мой пакет стянул? Кузнечики? Кто стянул Ксюшины бурбалки? Дайте. О, это же бурбалки. Стрикать. Они стянули. Дайте назад. Дайте пстрикалки. Дайте пстрикалки назад. Вот. Что надо пстрикалки, как и Ксюши. Как я свал пересон класса пощелкает. Я его пощелкаю, потом выброшу. И вот собака вам тоже понравится. И такой прикольный.